Че, отдыхаете, да? Да, вот на Бали. На Бали, да? На Бали. Друзья, всем привет! Алексей с вами опять. Ну, короче, собрались мы маленечко на речку отдохнуть. Ну и поедем, надо купаться. Потом сейчас Ксюху заберем, потом Алину с Анютой. Поедем отдыхать. Всем привет! Сейчас вот мы уже сели в машину, все загрузили. Сидим тут.我们去的地方需要坐轮渡，大车先走，然后才到我们小车。今天的车还蛮多的，大家都在排队，慢慢往前挪。Вот, папа сейчас заезжать будет. Мы тут вышли, потому что нельзя заходить вместе с пассажирами. Сейчас все машины заедут, и мы можем зайти туда и уже... Все, вот мы приехали, домик сняли. Сейчас посмотрим, как тут столик, скамеечки, хорошо, окно есть, такая вот дверь. Сейчас зайдем вовнутрь. Ой, две кровати, окошко. О, даже холодильник есть. Ну-ка, он пустой. О, красота. Еще так рядом с речкой самой. Удобно очень. Вид, конечно, огонь. Так со стороны домик выглядит. Вот. Ну, красота. Да? Да, очень красиво. В общем, мы соединили две кровати. Втроем будем тут спать, а мама с папой в машине. Ну, а у нас, как всегда, шашлычок. Мы любим шашлычок. Да. Растопим. Все будет нормально. На Мальдивах, наверное, как раз Майами Бич. Вот. Так вот, отдыхаем. Все нормально, все хорошо. Девушка, несколько слов о вашей жизни. Все отлично. Че, жизнь удалась, да? Жизнь удалась. Че, отдыхаете, да? Да, вот на Бали. На Бали, да? На Бали. Будем жарить шашлычок. Вот. Девчонки любят шашлык. А я не люблю шашлык. Ну, приходится делать шашлык. Заставляет. Ксюха больше всех заставляет. Опа! Пошла жара. Девчонки у нас там в мячик. Шашлычок пожарили. Так, все нормально. Сейчас девчоночки поедят и пойдут дальше купаться. Ксюша вот сделала такое сердечко. Мама с папой уже легли спать. Мы пока еще отдыхаем. Ой, вот, вообще классно. Вода теплая. Красиво очень. Никого нету почти. Всем доброе утро. Вот такое утро. Переночевали ночку. Все хорошо. Все понравилось. Чистый воздух, вода, песочек. Мы спали с Натальюшкой в машине. Расстелили, все, поспали. Ну все, дорогие друзья, подошло наше занимательное путешествие к концу. Сумочки подсобрали. Сейчас поедем домой. Хочется еще вам съездить. Ну все, мы поехали.路过了一片草丛，里面长满了野花，我们就下车摘一点带回去，放在家里看着也开心。 Вот красота. Вот собираем маме цветочки. Ой, папа уже ушел далеко куда-то. Вот букетик пополняется. О, красота. Много ли надо человеку для счастья? Просто цветов сорвать.
行了，朋友们，这次我们全家出来度假，大家都玩得很开心，爸爸妈妈也要回去上班了。今天的视频就到这了，咱们下期见。